чужой зарядник ты забрала, свой там не поставила. А у меня там потом через Яндекс, короче, отправила. Можно типа бесплатно пробовать через Яндекс. На остановке. На следующий. Там вечно проблема была, я вчера училась. Всегда. Я думаю, что он зонтик через рюкзаке.
Следующий.
Чайковского, остановите, пожалуйста. А я до педучилища доеду? Да. Нет, следующее педучилище. Посмотрите, за Да, 2. Можно переводом, пожалуйста?